В индийской деревне Джатинга природа ломается каждую осень. Птицы-самоубийцы. В туманные ночи сотни птиц падают с неба прямо в огни домов. Это не болезнь, это массовое отключение инстинктов. Выжившие птицы ведут себя как зомби. Они не боятся людей и не пытаются улететь. Ученые в шоке. Аномалия косит 44 вида птиц строго в коридоре смерти. Длина этого участка всего 1,5 километра. Шаг влево или вправо, и все спокойно. Но в этой точке их мозг получает сигнал. Конец связи. Джатинга – это реальный баг в системе природы. Место, где ломается реальность. Хочешь увидеть больше? Ты знаешь, где искать. Это изнанка мира.